В ходе геологической истории Земли на территории, занимаемой Россией, сформировалось 13 непохожих друг на друга регионов, которые ученые называют физико-географическими странами. Существование таких стран измеряется миллионами лет. У каждой свое происхождение, своя геологическая структура, особенности рельефа, а значит и особые природные условия, которые определяют ее своеобразие. Алтайско-Саянская страна занимает западную часть гор Южной Сибири. Протяженность с запада на восток – 1600 километров, с севера на юг – 1300 километров. Основное время формирования – 400-500 миллионов лет назад, является самым высоким поднятием среди горных стран Северной Азии. Горный пояс протянулся на несколько тысяч километров вдоль южных границ Сибири. Наиболее приподнята его западная часть – Алтай. А на Алтае самым высоким является Катунский хребет. На нем находится и высочайшая гора Сибири – Белуха, с двумя вершинами – 4506 и 4400 метров. Один из ледников Белухи дает начало главной реке региона – Катуни. Ее воды по цвету не кристально чистые, как принято говорить о горных реках, а мутновато-белые, порой с зеленоватым отливом, в зависимости от освещения. Причина тому кроется в самих ее истоках, в леднике Геблера. Не считая вертолета, добраться туда летом можно только на лошадях. Эти труднодоступные места возле границы с Казахстаном охраняются Катунским заповедником. Путь занимает не один день. Чем выше по реке, тем интенсивнее становится белый цвет воды. При том, что ручьи и речушки, впадающие в Катунь, звеняще прозрачные. За одним из поворотов показывается Белуха. Это ее южный склон. Здесь находится ледник Геблера. Уже из него Катунь вытекает мутной. Объясняется это тем, что в леднике скрываются колоссальные запасы белой глины, которая в период активного таяния поступает в реку. Как знать, не от белых ли вод Катуни пошла легенда староверов о благодатной земле Беловодье, где текут молочные реки, земля точится медом, а люди живут свободно. Последний день красы, братцы мои, я вижу тайгу, рая, леса, отцою выски. За этой мечтой шли они на Алтай. Да и сейчас их потомки придерживаются веры и традиций отцов. Мальчик я, травою-то домику растет. Травою домику растет, травою. Русские пришли в эти края, а для других народов Алтай является родиной. Здесь зародился тюркский этнос, после разошедшийся по всему миру. Некоторые из тюркских племен остались жить тут. По имени одного из алтайских родов, Тюлёсы,
названо крупнейшее озеро региона Телецкое. Озеро очень глубокое. Несмотря на относительно небольшие размеры поверхности, по запасам пресной воды оно в нашей стране третье. На северном берегу озера, в поселке Елю, находится центральная усадьба Алтайского заповедника. Еще в 30-е годы прошлого века один из его сотрудников посадил в поселке яблоневый сад. Странно видеть среди тайги фруктовые деревья. Дело в том, что берега Телецкого озера – одно из самых теплых мест Сибири. Благодаря огромным массам воды и хребтам, укрывающим от ветров, здесь не бывает лютых зимних морозов. Поэтому тут и растут сочные яблоки самых разных сортов. А в заповеднике традиционным праздником стал яблочный спас. Стоит немного подняться от приветливых берегов Телецкого озера, как можно увязнуть в снегу. Территория Алтайского заповедника большая. От Телецкого озера она уходит по Чулышманскому Нагорью на юго-восток. Пейзажи меняются от густой тайги до пустынных каменистых склонов, где Нагорье километровым уступом обрывается в долину реки Чулышман. Одна из крайних восточных точек заповедника – озеро Джолукуль, лежащее на высоте более 2000 метров. Ландшафты здесь весьма необычны. Полутундра, полустепь. Такие формируются в эпохе оледенений на окраинах ледников. По таким бродили стада мамонтов. Сейчас эти реликтовые ландшафты остались только в нескольких укромных горных уголках. Какой-то нереальный и не слишком приветливый мир. Но именно так выглядела Центральная Европа 50 тысяч лет назад, когда туда пришли наши предки, кроманьонцы. К востоку от озера можно встретить юрты тувинских кочевников. Здесь занимаются разведением яков, животных высокогорий, словно мы оказались в Тибете. Впрочем, яки – не единственная связь с Тибетом. Многие тывинцы – буддисты, что совсем неудивительно в таких отрешенных местах. Тыва занимает южные склоны Саян, хребет Танну-Ола, Упсунурскую котловину. В честь этой котловины называется один из интереснейших заповедников России. На его территории представлены все виды природных зон Сибири, от арктических пустынь на вершинах гор до пустынь настоящих, песчаных, которые являются самыми северными в Евразии. Упсунурская котловина – тектоническая впадина. Раньше ее занимал водоем размером с Ладожское озеро. Он усох до озера Упсунур и ряда других озер поменьше. Все они соленые. У некоторых даже берега сложены из соли. А единственное пресное озеро котловины Торе-Холь находится на окраине пустыни.
Но большую часть котловины, конечно, занимают степи. Их ровная поверхность вздыблена скалами-останцами самых причудливых форм. Земля эта богата историей. Множество кочевых народов проходили здесь, оставляя после себя курганы, петроглифы, камни с изображениями. В останцах находятся священные для тывинцев места. Как и их предки тысячи лет назад, немало тывинцев и сегодня занимаются кочевым скотоводством. Повсюду в степи можно встретить юрты кочевников. Круглое жилище чабана – целый мир. Вход находится с юга. Правая восточная часть юрты – женская. Туда мужчинам заходить нельзя. Мужчина и его гости располагаются слева или напротив входа. Посредине юрты расположен очаг. Гостей поят традиционным чаем с молоком. Хозяева неспешно рассказывают о своих делах и заботах. Сейчас, в середине осени, главное дело овцеводов – перекочевка на зимние пастбища, в горы, где можно укрыться от пронизывающих степных ветров. Всего несколько километров вверх, и пейзажи меняются. Мы оказываемся в лиственничной тайге. Здесь мы нагнали семью кочевников. Кто-то перевозит юрту и вещи на машинах, а они по старинке на лошадях. Кочевки обычно недолгие. Утром собрались, к вечеру пришли. Стоянки давно распределены между семьями, поэтому все возвращаются на знакомые места, где обычно проводят зиму. Пока одни занимаются ужином, а другие устанавливают юрту, глава рода готовится совершить ритуал. Нужно поприветствовать духов этого места. Он брызгает вокруг себя молоком. Белый цвет считается священным у тывинцев, поэтому и юрту покрывают белой тканью. Этот цвет говорит о том, что живут здесь добрые, мирные люди. Перекочевку совершили вовремя. На следующий день пошел снег. Через полгода чабаны вернутся обратно, в степи. И этот кругооборот будет повторяться, пока природа и человек существуют в единстве друг с другом. Мы желаем людям на этой красивой земле белой жизни. И отправимся из западного Саяна в восточный. Тут начинаются две реки, которые, сливаясь, образуют одну из величайших рек Сибири – Енисей. Это Малый и Большой Енисей. Мы поднимаемся вверх по Малому. Вопреки названию, он совсем не мал. Его длина более 500 километров.
Поднимаясь вверх по реке, мы уже не чаяли встретить никаких людских поселений. Как вдруг увидели этих прекрасных коней. Оказалось, староверы занимаются здесь коневодством. Недалеко от пастбища на берегу быстрой реки стояла заимка, где живут два брата со своими семьями. Их быт – удивительное сочетание старины и современности. Электричество добывают с помощью солнечных батарей, а хлеб пекут в русской печи. Это тоже Тыва. Поднимаясь по Малому Енисею, мы практически достигли восточного края Алтайско-Саянской горной страны. Отсюда мы перенесемся дальше.